Доброе утро, с Новым годом, дорогие мои, слава Иисусу, аллилуйя. Благодарение Господу, дающий нам победу. Сегодня начало нового дня, и в новом месяце, и в новом году, 2021. Это прекрасно, что Бог с нами начинает этот замечательный день. Господь, я благодарю Тебя за этот прекрасный день и благодарю Тебя за каждого из моих друзей. Благодарю Тебя за Твоих детей и благодарю Тебя, что Ты дал нам этот Новый год и первый день. И верю, что в этом дне Ты заложил многое для нашего блага. Мы благодарим Тебя, мы славим Тебя. Аллилуйя, слава Богу. Аминь. Дорогие мои, снова с праздником. Чудово, замечательно. Аллилуйя. Мы начинаем с вами завтрак со Христом. И Божьей помощью каждое утро мы будем проводить это ежедневное завтраком с Господом Иисусом Христом. И я уверен, что за столом со Христом вы что-то получите на целый день, недели, месяца и этот год во имя Иисуса Христа. Я хочу, чтобы мы обратились вместе первая глава Евангелия от Иоанна, и мы поговорим. Я верю, что у вас было хорошее время, и у нас будет хорошее время с Господом. Смотрим Евангелие от Иоанна, первая глава, первый стих. Что там написано? Евангелие от Иоанна, первая глава, первый стих. Написано: в начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Другой перевод, современный перевод говорит, что в начале было Слово, и Слово было с Богом, и Слово было Бог. Это очень важно, это местописание. Это местописание открывает нам три вещи и дает нам понять, что есть эти три. Начало, первый, второй, есть Слово, третий, Бог есть. Аллилуйя. Есть начало, есть Слово и есть что? Бог. Аллилуйя. И эти три вещи стоит нам хорошо понимать. Особенно 1 января, который есть начало этого дня, начало этого месяца, начало этого года. И каждый день у нас будет этого. И он говорит, что начало что-то существовало. И когда он дает нам понять, что есть начало, он говорит о существовании. Начало – это говорит о существовании. Второй, что он говорит, что Слово было с Богом, говорит о принадлежности. Что есть Слово, которое с кем-то. Третий, что Слово было Бог. То есть он открывает нам, кто это Слово, или что такое Слово. Что это Слово есть Бог. То есть откровение личности Бога. Аллилуйя. Первое – существование, принадлежность и откровение личности. Начало относится к чему? Существование. Слово относится к принадлежности. Кому это принадлежит? Кто хозяин? Кто держит это слово? И что он может делать с этим словом? И третий, что Бог – личность. Откровение его личности. Это говорит нам очень важно, Бог, его слове, потому что бы мы ни начинаем делать, если эти три компоненты будут, нам гарантировано
успех, благословение нам гарантирован долголетной жизни. То есть то, что мы собираем делать, мы доведем до конца. И поэтому я знаю, что сегодня есть начало, есть слово, есть Бог. Ты закончишь этот год. Ты начинаешь закончить этот год успешно. Скажите на это аминь. Аллилуйя. Скажите, я начну этот год, у меня будет слово, и Бог есть со мной, и я закончу этот год. Аллилуйя. Я буду жить, я принадлежу Богу, и Бог откроется мне. Это замечательно. Следующее, что стоит нам понять. Когда Бог есть, и Его Слово с Ним, и Он в начале, Он что-то творит. И мы видим первый день Бытие. Написано, Бытие 1 глава. Бытие 1 глава дает нам понять, что в начале сотворил Бог небо и земли. И все, что есть на небе, и все, что есть на земле. Бог сотворил. Когда? В начале. Поэтому, если Бог будет в твоем начале сегодня, тогда будь уверен, что в течение этого года Бог много чего будет творить для тебя словом своим. Аллилуйя. Бог много будет делать для тебя в сфере твоем здоровье, в сфере твоей работы, в сфере твоей финансы, в сфере твоем служении, в сфере твоей жизни, семью, все, что касается тебя, Его Слово, и Он что-то будет осуществиться через него для тебя, будет твориться для тебя. Вначале Бог сотворил. Откуда мы знаем так уверенно? Евреям 11 глава дает нам понять. 3 стих. Верою познаем, что веки устроено Словом Божьим. Другими словами, именно верою мы понимаем, что Вселенная была создана по повелению Бога, и что все видимое было создано из невидимого. То есть, есть много чего, что мы еще не видим, но Господь это сделает. Поверьте мне, Господь это и будет делать. Поэтому сегодня, начало месяца, январь, это для тебя. 3 вещи не упускай. И пусть эти 3 вещи будут с тобой до конца этого года. Слово, Бог и то, что Он будет творить. Это день, начало. Поэтому мы видим 27 и 8 стихи Бытие 1 глава. Он дает понять, что Он делает. Он сотворит человека по образу и подобию своему. Бог сделает первое же творение Его, первый человек, что Он создал, Он сделает так, чтобы этот человек имел того, что у Бога есть, и быть подобным Него. Итак, сегодня Бог хочет, чтобы мы в течение этого года, начиная с этого дня, были подобны Богу, Сына Божьего. Бог хочет, чтобы мы имели то, что у Него есть. Аллилуйя. Все время, когда Его Слово есть, нужно, чтобы мы веровали. И когда мы верим, невидимое становится видимое. Есть возможно, чтобы невидимое стало видимое. Поэтому 6 стих Евреям 11 глава говорит, что приходящий должен веровать, что Он есть, и ищущий Он воздает. Бог что-то готов отдать кому-то, начиная с этого дня. И поэтому сотворить человека, мужчину и женщину, и одинаково, одновременно благослови их. Благослови их, потому что это то, что Он хочет делать в начале. Сегодня Бог хочет вас благословить. Он благослови их, чтобы они имели результат своей жизни, свои дела и свое отношение. Чтобы всегда
они имели следующий результат. Они плодились, они размножались, они наполнялись, они завладели, владычествовали, имели контроль на всего, что Бог им дал. Аллилуйя. И чтобы они были благословены. Поэтому этот день мы с вами будем молиться, чтобы это невидимое стало видимое для нас. Потому что Бог готов отдать тому, кто верит, что Он есть. Как раз это первый день. Он есть, чтобы мы надеялись на Него во имя Иисуса Христа. Поэтому у нас два молитвы. Первое. Мы говорим: Господь, сотвори во мне все, что мне нужно для начала этого года и до конца этого года. И убери с меня все, что меня могут мешать. Господь, все, что меня не достает в моей жизни, наполняет меня. Дай мне сегодня, аллилуйя, Ты благослови первого мужчины и женщины. Благослови меня также, чтобы у меня было все необходимое, начиная с этого дня до конца этого года. Этот год не будет мне никакие недостатки. Год 2021 – это год без недостатки. Это год благословения Божьего. Второе. Он благослови их, чтобы четко они были плодоносными. Плодитесь. Я буду успешным. Он говорит: размножайтесь, я буду расширяться. Наполняйте, я буду иметь контроль на того, что Бог мне дает. На своей жизни, на свое благословение, на своем здоровье я ничего не буду терять во имя Иисуса Христа. И поэтому у нас будет и исповедание наше. Аллилуйя. Мы молимся. Господь, во имя Иисуса Христа, я молюсь за мои дорогие друзья. Я молюсь, что сегодня это начало благословения. 1 января – это начало многое благословение. 365 дней благословений. И Ты дал нам начало благословения, начало силы, начало и слова, ибо в начало и слово, и Ты, Бог, это одно. И когда они есть, Ты твори в нас, Господи, сегодня все, что нам не достает. Твори в нас, Господи, все, что нам необходимо для успешного начинания и заканчивания 2021 год во имя Иисуса Христа. Я благословляю, Господь, Твое святое имя, что Ты с нами этого первого дня. И, Господь, я молюсь, Твое слово также говорит, что первый день Ты что-то сотворил. Ты сотворил все, что есть в этом мире. И все это Ты отдал человеку. Я молюсь с этого дня, чтобы у нас было все необходимо для этого года. Во имя Иисуса. Начиная с этого дня. Все это процесс, что мы будем проходить в течение этого года. Я молюсь, чтобы было здоровье. Я молюсь, чтобы была крепость. Я молюсь, чтобы был мир. Я молюсь, чтобы мы находились в Твоей безопасности, Господь, и в Твоем благословении. Во имя Иисуса Христа. Я молюсь, Господи, чтобы никто ни в чем не нуждались. Я молюсь, Господи, чтобы Твои дети были плодоносными и в жизни, и в служении, и призвании, и на работе, и в финансе, и чрево их была, Господь, открыта для благословения. Все, что нуждается в благословении их жизни, Господь, я молюсь, чтобы Ты благословил. Да Твоя рука, Твое слово подтверждается для Твоей славы и для их блага. Во имя Иисуса Христа. Теперь давайте будем исповедовать вместе. Аллилуйя. Скажите со мной: я сотворен для благословения. Это твое исповедание. Я сотворен для благословения. И я живу для блага. Я не буду иметь недостатки в моей жизни. Если будет, Господь меня восполнит всякую нужду мою. Мои нужды в руке Господа. Потому что я сотворен для благословения и для изобилия. Я буду ходить в Божье благословение. Я не буду ходить в отчаянии. Я буду ходить в радости. Скажите со мной: я благословлен. Я
budu plodonосным, я буду умножаться, я буду возвеличиваться, Господи, я буду наполнять землю посланием Божьим, и я буду иметь контроль на то, что Бог мне дает. Я победитель со Христом во Христе. Словом Божьим – это моя пища. Завтрак с Иисусом – это завтрак благословения. Благодарю Господа за каждого из вас, за это прекрасное утро. Дорогие мои, наш завтрак заканчивается. Мир вам, благословение и исцеление вам, успех вам, с праздником, с Новым годом. И завтра мы продолжим наш завтрак со Христом в это же время с миром Божьим. Помогите мне делать этот перепуст. Особенно ваши неверующие друзья и родственники, им нужно знать, что есть начало, есть слово и есть Бог. И когда эти три соединяются, что-то творится. Из невидимого в видимому. Когда вера смешается с этим. Это компонент для нашего завтрака. Пусть Господь благословит вас. Увидимся с миром Божьим.